снова всем привет, ребята, с вами Ксюша Найс. И, как вы догадались, вторая часть, ну или просто продолжение 4-го влога. И знаете, что это шумит? Нет? Это вот это. Это водопад. Я постараюсь к нему подойти как можно ближе, потому что мне самой интересно, какой он там. Просто хочется ближе к нему подойти. Пойдемте. Здесь просто офигительный этот высокая гора. Так, куда же мы пойдем? Туда, наверное. За всеми? Пойдемте за всеми туда. Пошли. Ты куда? Я тоже наверх. Я пойду за папой. И вы со мной вместе. Пошли. Да, вообще так шумно, вообще. Оказывается, он выше, чем я не представляла, а издалека видела. Издалека было только вот так вот видно, а он на самом деле вообще огромный. Мы просто вдалеке стоим, а надо поближе подойти, там будет вообще классно. О, рука помощи. Как же мне прыгнуть? Ух! Найс. Это крапива. О, фотосессия. Супер. Мы тоже сейчас ее устроим. Назло всем. Кстати, этот водопад называется Змейка. Змейка. Тут рядом ручеек Змейка. Мы там протекает чуть-чуть. Кафе Змейка. И дорога тоже какая-то змеистая. Она вообще такая вот. Вот такая вот, мы ехали по ней вообще так вот. Это какой-то ужас вообще. Это вообще. Когда мы будем ехать обратно, я постараюсь снять, как мы вот так вот ехали. Ну, посмотрим, смогу ли я или нет. Вот идеально без селфи сделать. Ладно, я сделаю его. Та-дам! Я сейчас хочу перейти этот не огромный ручеек, точнее вообще малюсенький, поэтому я пойду туда. Я перешла, и представляете, я чуть-чуть. Там камешек так покачнулся, и я чуть не упала. Но я же везучая, поэтому все хорошо. Блин, это так громко жужжит. Тут еще можно купаться. Вот специальная штучка, чтобы спускаться и купаться. Ну, я не буду купаться, я не хочу. И водичка тут не очень теплая, можно так сказать, прохладненькая. Ну ладно, ребята, будем с вами прощаться, потому что у меня начинает сводиться зарядка, да и вообще я уже устала снимать. Ну, короче, если вам понравился этот влог, то поставьте ему лайк, подпишитесь на мой канал. И не забудьте написать в комментариях под предыдущим видео, что там было за статуя. Повторяю, первый, кто напишет это имя, название, получит от меня сигну ВКонтакте. Ну все, всем пока-пока. С вами была Ксюша Найс. До новых встреч. И еще раз пока-пока.